Что все красное, как фиолетовое кажется. Обжигает. Блин. Блинский, блин. Блинский, блин. Тут рыжик так прикольно сидит. Самая полезная картошка в мире. Сваренная, это испеканенная. Самая первая испеканенная, ой, сваренная, потом испеканенная. Угу. А картошка фри на самом последнем месте. Бабушка не идет курить себе? Да я ее не звал вроде. Позови.